анализировала вот те данные, которые сейчас появились от Bellingcat, среди прочего, по удару по школе в Минобэ и о том, насколько вероятно, что это могли быть именно американские томагавки. Напомню нашим зрителям, что посол Ирана в Беларуси вообще называл этот удар жертвоприношением Эпштейну, и там много всего вокруг этой действительно трагической истории крутилось, но все же, как вы считаете, насколько это могли быть действительно американские ракеты? Давайте так, мое субъективное мнение. Я считаю Иран злом, режим Ирана зло, но в данной конкретной ситуации, исходя из всех ответов, которые я вот пока ждал включения со мной, я слушал ответ Трампа, я слышал ответ Пита Хексета, я лично на 99,9% уверен, что это была атака американцев, и американская ракета привела к гибели большого количества детей в Иране. Вот всеми своими ответами они говорили так: мы умышленно не целились, ну, слушайте, такое бывает, это вот война, ракета прилетела. Потому что сразу говорить, это Иран, но это говорит Дональд Трамп, а следующая фраза от Пита Хексета: мы расследуем. То есть мы умышленно не целились. То есть, соответственно, я делаю вывод, что да, умышленно не целились, не хотели поразить школу, но так произошло. Вот это вот мое видение. Я считаю, что все-таки американская сторона несет ответственность за этот удар. Как вы думаете, признают ли в будущем, учитывая стратегию Министерства войны уже сейчас, медийную и прочие факторы, которые влияют на наше восприятие действий Соединенных Штатов Америки в контексте Ирана также, будут ли признавать Соединенные Штаты Америки эту ошибку или же попытаются, назовут так, замять историю? Первое правило любой государственной службы – отпирайся до конца. Отпирайся до конца, пока тебя не приперли к стенке. В принципе, это правило работает всегда. Единственный вариант – это только когда совсем уже слишком много доказательств. Но тут такая ситуация, что Ирану никто не поверит. То есть доказательства Ирана всерьез не будут восприняты, будут по ним представлять эти доказательства как сфабрикованные, фейковые. Это все враки, все вы врете, это все вранье. И то есть пока на ближайшей перспективе американская администрация точно признавать это не будет. Тем более выборы. Выборы скоро. Признавать свою ошибку, признавать, что ваши американские ракеты были неточными, они привели к гибели огромного количества детей. Никто не захочет, никто не хочет брать на себя эту ответственность, будут отпираться до конца. Что-то вроде: как обычно, мы не целились, нашей вины там нету, наша ракета попала совсем рядышком, а это была вторая какая-то иранская ракета. Слушайте, очень похоже на, знаете что, как Российская Федерация обвиняла Украину в том, что, помните, самолет упал в малазийский Боинг. Да-да. Сколько было обвинений, что это была украинская сторона, что это Украина, и диспетчер Карлос, и что угодно, только не мы. Вот здесь приблизительно такая же самая история. Поняла, услышала. Будем ждать дополнительной информации. Сейчас уже, я думаю, что это активно анализируется. В наличии есть хотя бы какие-то видеодоказательства. Говорили также с нашими зрителями и о Китае. Успела рассказать о публикации CNN, где речь идет о том, что Китай тоже собирается, как и Российская Федерация, передавать разведданные, но не только, а также запчасти и даже, возможно, помогать Ирану запускать, по сути, ракеты. Пойдет ли Поднебесная на такую откровенную поддержку Ирана сейчас? Как вы думаете? Интересный вопрос. Да, считается, что Китай очень сильно зависит от иранской нефти. То есть это все в открытом доступе есть. Но по данным людей, которые работают глубоко в теме с нефтью, они говорят так: у Китая огромнейшие запасы сейчас сырой нефти, и это позволит им чувствовать себя более-менее спокойными, ориентировочно на горизонте 200 дней. То есть 200 дней, почти полгода, даже чуть больше, могут чувствовать себя спокойно и не испытывать проблемы с отсутствием, с перебоями в поставках нефти. Там 1-2 миллиарда баррелей у них находится на складах, в запасах, в отличие от стран Западной Европы. Да, мы слышали, что Китай на прошлой неделе еще обратился к Ирану с просьбой разблокировать судоходство, потому что это не только нефть. То есть проход в страны Персидского залива – это еще и продукты, это еще и удобрения, и огромное количество самых разных материалов, которые перевозятся в разные стороны. Китай точно так же занимается торговлей. Его выгоды, его бенефиты точно так же зависят от того, насколько Иран будет пропускать эти грузы, не будет ли возрастать стоимость страховки.
Да, есть предположение, что Китай активно помогает Ирану, но кроме предположений, других данных, искренне скажу, я не увидел. Были сообщения о том, что система противовоздушной обороны Китай поставлял Ирану, но они в этот момент не сработали или показали себя крайне неудовлетворительно в этой краткосрочной войне. Каких-либо доказательств этому или фактов я не видел, потому говорю здесь очень, знаете, пользуясь такой логикой, не логикой, а такими терминами, что слухи, не верифицировано, не подтверждено. Слишком много непроверенных данных сейчас гуляет в соцсетях. Я просто не хочу вашу аудиторию вгонять в дезинформацию. То есть ждем подтверждения какого-то более серьезного, более верифицированного, и тогда уже можно это обсуждать. Ну да, это пока на уровне публикаций. Понимаю ваше стремление к информационной гигиене. Мы к ней призываем и всех наших зрителей всегда, поэтому поддерживаю. Иван, а что касается России, является ли Российская Федерация уже полноценным участником войны на Ближнем Востоке, как это тоже писали именно в такой формулировке «Нью-Йорк Таймс», если не ошибаюсь. Как много могли убить солдат Трампа и разведданные от Российской Федерации? Плюс не устаю напоминать о той самой прекрасной герани, которую нашли в Дубае. И, кроме всего прочего, напоминаю нашим зрителям, что Россия и Иран – это стратегические партнеры, причем у них договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве, который включает очень много аспектов в себя, среди прочего, и военный. Насколько Россия, по вашему взгляду, погружена уже в войну на Ближнем Востоке? Изумительный вопрос. Давайте его разберем. Смотрите, у судьбы тонкое чувство юмора. И особенно любит иронию и черный юмор. Вот эта герань, которая прилетела в Дубае, мы же с вами знаем, последние 4 года наши АСИНТ-аналитики, наши государственные лица украинские бьют в набат, потому что Объединенные Арабские Эмираты являются хабом по перемещению самых разных комплектующих, электроники, санкционки, запрещенки из стран Западной Европы, из США, через себя и в Российскую Федерацию. И вот сейчас Объединенные Арабские Эмираты получили такой бумеранг. То есть, да, они закрывали глаза на поставку электроники в Россию. И вот сейчас эта электроника в виде укомплектованных гераний вернулась в Объединенные Арабские Эмираты. Да, в виде пока только одного беспилотника. А если их будет больше? А если эти беспилотники начнут убивать граждан Объединенных Арабских Эмиратов? То есть, еще раз, бумеранг вернулся снова. Поэтому зло, быть толерантным к злу означает, что вернуть его к себе, но немножко попозже. С большими уже потерями для себя лично. И Эмираты рискуют потерять намного больше сейчас, чем заработали за все время войны, разрешая поставку комплектующих в Российскую Федерацию. По поводу, интересно, России, как они помогают Ирану. Американская сторона признала, что действительно такая помощь есть. Дональд Трамп играет в покерфейс. Он любит делать вид, что я не знаю. То есть для вашей аудитории такая подсказка. Если первое лицо страны, любой страны, неважно, как она называется, Россия, Штаты, Украина или как угодно, если он говорит прямо журналистам на какой-то неудобный вопрос «я не знаю», это означает, что он знает, но не хочет сейчас говорить. Он пытается скрыть эту информацию, не говорить о ней, потому что она вредит ему. Первое лицо не может не знать о тех событиях, которые его спрашивают журналисты. Да, он может не знать, не знаю. Когда состоялась битва при Геттисберге, вопросов нету. Он может это не знать. Но если это касается текущей ситуации, он на 100% знает. Веду к чему? Дональд Трамп на вопрос журналистов сказал «я не знаю». Читается между строк «я знаю, но не хочу говорить на эту тему». Сегодня утром Стив Витков, он прокомментировал так. «Я поговорил с российской стороной и очень сильно попросил их больше не помогать Ирану убивать это я уже интерпретирую, убивать наших военнослужащих, которые находятся на Ближнем Востоке». Сама формулировка «я попросил», но она выглядит максимально слабой, максимально несерьезной, и мы с вами знаем, слабость провоцирует еще большую агрессию. Соединенные Штаты Америки могут спровоцировать еще больше помощи от Российской Федерации Ирану. И когда поедут действительно первые гробы в большом количестве американских граждан к себе на родину, как эта американская администрация будет показывать, защищать это перед своей аудиторией, действительно такой интересный вопрос.
Российская Федерация неоднократно в публичном пространстве, в публичной плоскости высказывала свое сомнение в том, что нужно ли вообще помогать Ирану. Может, припоминаете, когда у Соловьева в студии говорят о том, что Хаменеи, он же старенький, умер себе ритуально, ничего страшного. А потом вот эти вот заявления на тему того, Песков говорил, что Иран к нам за помощью не обращался. Потом вообще это не наша война, да? А какой ресурс на самом деле имеет сейчас Российская Федерация, чтобы помогать Ирану? И я так понимаю, что, мое мнение субъективное, что публично это опровергается для того, чтобы, якобы Иран нам не звонил, ничего не хотел, не просили, мы ничего не знаем, мы не лезем в войну Трампа, но тихонечко отказать Ирану мы, конечно же, не можем, поэтому сделаем, как есть, но есть у нас немного, потому что мы воюем в Украине. Но я себе это как-то так увидела. Можете, может быть, поправить меня где-то и поделиться своим мнением? Я поддержу вас. Еще раз, в чем нюанс? Война – это вранье. Политика – вранье. Большая политика – большое вранье. Говорить правду может только либо очень-очень сильный человек, который рискует своей репутацией, либо неудачник, лузер, потому что ты сразу же признаешь свою слабость. Вот как мы с вами говорили немножко раньше, отпирайся до конца. Даже если тебя преследуют, душат фактами, отпирайся до последнего. Признавайся только в самом крайнем случае, если это уже безысходность полная. Поэтому Российская Федерация полностью отрицает, что они помогают Ирану. Но американцы же признали это, они же перепроверили эти данные. Ведь могли же сказать как? Да, мы читали, например, Fox News, у Марио Нафала, мы читали, что о таких фактах мы проверили, не подтвердилось. Но здесь Тибитков прямо подтвердил, что да, есть такая информация, да, Российская Федерация помогает. Чем он помогать? Кроме моральной стороны, что мы там с вами, мы вас поддержим, это разведка. Разведка, хотя, с другой стороны, какая у россиян разведка может быть? Им тяжело дается ситуация на украинских фронтах. Скорее всего, они покупают у Китая спутниковые снимки, у коммерческой компании Китая, спутниковые снимки Ближнего Востока и передают эти данные с анализом, то есть проводят их анализ, дешифровку, убирают размытости, убирают шум, так называемый, на картах, на снимках, и передают уже рассекреченные эти данные непосредственно иранским силам, которые наносят удар уже по американской стороне. Это они делать могут. Ремонтировать какую-то технику, в принципе, могут, но если вопрос такой – как эту технику, безопасно переправить в Российскую Федерацию? То есть даже один танк загрузить где-то на Каспии – это уже большая яркая цель для ВВС Израиля, для ВВС США. По ним будет нанесен удар. Либо в момент отгрузки, либо в момент разгрузки. Поэтому, скорее всего, как вариант, может быть, запчасти какие-то могут поставлять в каких-то ограниченных количествах для радиоэлектронной борьбы, для противовоздушной обороны. То есть вот такие вещи могут быть. Возможно, где-то деньги, возможно какие-то другие мелкие товары, но что-то большое в виде панцирей, в виде каких-то больших вандервафлей, я думаю, Российская Федерация отправлять не может. Солидарно тоже в этом мнении, потому что не вижу для себя этого логистического пути, и вот вы подтвердили мои подозрения. А что касается прогресса в этой истории, в истории войны на Ближнем Востоке, сегодня буквально видела сообщение о том, что Трамп якобы готов развернуть 50 тысяч солдат на Ближнем Востоке. Об этом заявлял тот же министр войны Пит Хексет. Растянули все медиаресурсы, и, собственно, будет ли boots on the ground, которого, по сути, так не хотят американцы. Так, вопрос большой, вопрос комплексный. Давайте вспомним с вами историю. Ирано-Иракская война. Это 80-е годы. В принципе, одинаковые по размерам как Иран, так и Ирак. Ирак наступал, и они уперлись еще раз, насколько я смотрел географию вот этого побережья, там большое количество гор. То есть там холмистая местность, большие перепады высот. И иракские солдаты тогда не смогли пробиться через эту горную гряду и так и остались на границе с Ираном. Вероятность того, что американская сторона может это сделать, как по мне, не очень велика. А вот втянуться в большую, в затяжную войну, сделать Вьетнам номер 2, или Корею номер 2, это целиком возможно. Тем более, что у Соединенных Штатов Америки, судя по всему, есть такое желание. Помните, на прошлой неделе были сообщения о том, что ЦРУ якобы финансирует курдов для того, чтобы они на земле воевали против режима Ирана. Это говорит о том, что в принципе вопрос рассматривается и очень даже серьезно. Но вспоминаем с вами историю.
Американская сторона уже вляпывалась в такие вот конфликты, в такие войны. Мы с вами сказали, это Корея, это Вьетнам. Профинансировать просто войну чужими руками – это был Афганистан. Да, на тот момент была шикарная идея вооружить маджахедов. Они с автоматами, со стингерами уничтожали советских солдат. Советский Союз был вынужден убраться из Афганистана, но проблема-то осталась. И с этой проблемой столкнулись американцы через почти, 30 лет, да? Или 20, нет, 20 с копейками лет. Когда снова началась война в Афганистане, они ввели туда свои войска. И сколько они там находились в Афганистане, до 2019 года ничего не могли сделать с местными, которые были вооружены, которые были обучены, как стрелять, как воевать, тактика ведения войны. Американцы даже со своим огромнейшим преимуществом в виде самолетов, в виде вертолетов ничего толком не могли сделать. Поэтому, если американцы это сделают, я уверен, что это будет большая кровь, это будет большая нестабильность в регионе. И самое опасное, как по мне, вот для нас, для Европы, это беженцы. Это 90 миллионов населения Ирана. Я не говорю, что они все убегут. Но представим себе 10%. 10% – это 9 миллионов, которые ринутся в страны Ближнего Востока. А потом куда? Правильно, в толерантную Европу, которая будет выплачивать им пособие по безработице. Германия, Франция, Великобритания вряд ли. И это действительно может быть большой вызов для Европы. Плюс ближневосточный терроризм. Не забывайте, что буквально сегодня были сообщения о том, что выдана фетва, да, у высшим религиозным правителям Ирана о том, что нужно пролить кровь американцев. Судя по всему, не только американцев, а всех остальных стран, которые помогают Америке, в том числе и европейские страны здесь под прицелом. Неутешительно, и сценарий рисуется неприятный. Я, конечно, далека от мысли, что иранские беженцы побегут в Украину. Да, вот как бы, не то чтобы сильно это поменяет концепцию для них, но для Европы да. Иван, что касается украинского участия в этой всей истории, составляющая украинских навыков и дроны-перехватчики, этот кейс. Сейчас есть 11 запросов от соседей Ирана, европейских государств и Америки для защиты от иранских шахедов, на защиту. Об этом сообщил президент Зеленский. Насколько я понимаю и вижу из последних сообщений, что эти договоры вполне реалистичны сейчас на какой-то обмен или на сотрудничество, или на совместное производство дронов-перехватчиков. Может быть, вы знаете немного больше. Вопрос стоит так. Чтобы либо войти инвесторами, чтобы страны Ближнего Востока вошли инвесторами в предприятия, либо купили лицензии. С одной стороны, могут и сами производить, но для того, чтобы все развернуть, нужно время. То есть локация, нужно людей обучить, показать, рассказать. Это все долго. А противостоять ударам иранских шахедов нужно уже сейчас. Да, их там маленькое количество, но они пролетают вот этот пролив Ормузский. Это очень быстро, буквально над водой, 20 минут, и этот беспилотник уже на территории Объединенных Арабских Эмиратов или Саудовской Аравии. Поэтому, как вариант, я больше рассматриваю это инвестиции ближневосточных стран в украинские производственные мощности. Они уже есть, они уже производятся, но денег там не хватает. Они вливают деньги, мы производим больше беспилотников и отправляем, например, не знаю, пускай будет 50% произведенных беспилотников непосредственно в страны Персидского залива, да, вот 6 ближневосточных монархий. Саудовская Аравия, Объединенные Арабские Эмираты, Катар, Бахрейн, Катар, Оман. Мы отправляем туда шестую страну забыл. Неважно, пусть не обижаются. Отправляем туда, где уже есть группы, которые обучены нашими сотрудниками, нашими военнослужащими. И они постоянно сбивают иранские шахеды не только сейчас, но и, например, там, на горизонте следующих 5-6 лет, потому что угроза, как ни крути, она будет. Сопровождать грузы с нефтью, с сжиженным газом тоже нужно, потому что в любой момент эти грузы могут быть атакованы, и нужно быстро реагировать. А дроны-перехватчики – это очень дешево, надежно, сердито, эффективно, это рабочее, самое главное. Поэтому финансирование – это самый классный вариант. Что для Украины в будущем? Понятно, что никто нам не отдаст ракеты к патриотам в обмен на вот эти маленькие вот дроны, потому что он стоит $5000, ракета стоит $4 миллиона. Эти ракеты нужны Ближнему Востоку, они нам отдавать их не будут. Понятно, что мы бы хотели увидеть следующий вариант.
заканчивается этот кризис, нефть снова идет вниз по цене, газ снова идет вниз, все возвращается на круг, как это было, например, на конец февраля месяца. То есть нефть низко, газ низко, Россия не зарабатывает, но страны Ближнего Востока прекращают сотрудничать с Российской Федерацией, они прекращают пропускать через себя грузы. Российская Федерация там хотя бы здесь блокируется, плюс ближневосточные монархии начинают давить снова со своей стороны на Российскую Федерацию, чтобы она остановила эту войну, потому что даже те граждане Дубая, которые там проживали, которые считали, что они защищены. Помните вот эти бесчисленные ролики, можно машину оставить незакрытой в Дубае, вот ключи оставить, телефон, никто не украдет? Вопросов нету. Безопасность-то есть на земле, но нет безопасности на границе. И вот для того, чтобы была безопасность на границе, нужно остановить войну в Украине. И я думаю, это будет для нас самый такой хороший вариант развития событий. И еще один момент, который, конечно, не могу не затронуть, это заморозка санкций против российской нефти. США выдали Индии 30-дневное разрешение на закупку российской нефти, и сейчас многие танкеры, мол, стоят в море, ждут разгрузки в Китае. Из-за длинных очередей в портах это занимает до 6 недель, поэтому Вашингтон придумал: примем поставки для Индии, чтобы избежать дефицита, сдержать рост цен. Такое гениальное решение уже прокомментировали и в Министерстве экономики, и даже Майк Уолтс говорил об этом. Ну, а вот когда они это аргументируют, почему-то звучит, что это поможет сдержать монополию Ирана на нефть. И я не совсем понимаю, как замораживание санкций против российской нефтянки поможет им бороться с монополией Ирана или бороться с иранской тиранией в каком-то контексте. Вот что здесь происходит? Ну, хороший вопрос. Я тут не являюсь специалистом по нефти, по доставке, но поделюсь ограниченными знаниями, которые у меня есть на эту тему. Считается, что на конец февраля месяца в Мировом океане, вообще в Мировом океане, находилось порядка 150 миллионов баррелей российской нефти, которая плавала в танкерах и не знали, куда ее продать, потому что никто не брал. Это почти половина месячной добычи Российской Федерации. И вот сейчас, пользуясь тем, что вот такой кризис, эти танкеры очень быстро перенаправляются куда нужно, трейдеры могут их быстро продавать, то есть не просто загрузиться из порта, 2 недели идти. Вот танкеры плавают, вот они вот прямо сейчас на сейчас, заказывай, мы тебе привезем, мы тебе разгрузим. Считается, опять же, судя по тому, как вот это было все сделано, что появление российской нефти на рынке должно опустить цены вниз. И вот действительно, пока я сейчас с вами вот общаюсь, вот открываю котировки, по состоянию, например, 9 марта, 6:40 утра, нефть стоила $117 за баррель. Просто невероятные цифры. Это впервые за 4 года до такой отметки взлетела цена. Сейчас, вот когда мы с вами говорим, $99. 99. То есть, действительно, вот считайте, вот со 117 до 99 упало, так это считайте за 12 часов. То есть надежда, возможно, это пойдет дальше вниз. Нам очень не нужно, чтобы российская нефть дорожала. Потому что российская нефть – это деньги. Деньги – это кровь войны, это финансирование всех российских оборонных проектов, финансирование этой войны.